Да, ну вот опять берешь. Вот. Еще. Я вот на полочек. Это вам будет выпечка? Нет. Туда поставить? Еще хватит. Это хлебушек, хлебушек. Ну, положила сюда, туда. Встанемся для молитвы.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, милости будь нам грешным. Создашь нас, Господи, помилуй нас. Вечеством себе шире, Господи, помилуй, прости нас грешных. Благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сей вся исполняя сокровища благих и жизни подателю, приди, вселися вны, и очистины от всякие скверны, спаси, блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, на веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, на веки веков. Аминь. Отче наш, и же еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный, дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не введи нас в свое искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила, и слава во веки. Аминь. Поспеши, Боже, избавить меня, поспеши, Господи, на помощь мне, да постыдятся и посрамятся ищущие души моей. Да будут обращены назад и преданы посмеянию, желающие мне зла. Да будут обращены назад за поношение меня, говорящие мне «хорошо, хорошо». Да возрадуются и возвеселятся о Тебе все ищущие Тебя и любящие спасение Твое, да говорят непрестанно «велик Бог». Я же беден и нищ, Боже, поспеши ко мне, Ты помощь моя и избавитель мой, Господи, не замедли. Когда я взываю, услышь меня, Боже, правды моей, в тесноте Ты давал мне простор, помилуй меня и услышь молитву мою. Сыны мужей, доколе слава моя будет в поругании, доколе будете любить суету и искать лжи, знайте, что Господь отделил для себя святого своего. Господь слышит, когда я призываю Его, гневаясь, не согрешайте, размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших и утишитесь. Приносите жертвы правды и уповайте на Господа. Многие говорят, кто покажет нам благо, яви нам свет лица Твоего, Господи. Ты исполнил сердце мое весельем. С того времени, как у них хлеб и вино и лей умножились, спокойно ложусь я и сплю, ибо Ты, Господи, един даешь мне жить в безопасности. Помощник и покровитель, быть мне во спасение. Сей мой Бог, и прославлю Его, Бога Отца моего, и вознесу Его. Славному прославися. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. С чего я начну оплакивать деяние злосчастной моей жизни? Какое начало кресте положу я нынешнему моему сетованию? Но Ты, как милосердный, даруй мне оставление прегрешений. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Несчастная душа, приди с плотью своей, исповедайся Создателю всего, воздержись, наконец, от прежнего безрассудства и принеси Богу слезы с раскаянием. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Подражав первозданному Адаму в преступлении, я осознал, что за грехи мои я обнажен пред Богом и лишен от вечностного царства и сладости Его. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Увы, несчастная душа, зачем ты уподобилась первой жене Еве? Не с добром ты посмотрела, уязвила жестоко, прикоснулась к дереву, необдуманно вкусила безрассудной снеди.
Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вместо чувственной Еве во мне восстала Ева мысленно. Страстный плотской помысл, обольщающий, приятным, но вкусу доставляющим всегда горький напиток. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Спаситель, Адам достойно был изгнан из Эдема, как не сохранивший одной твоей заповеди. Что же должен претерпеть я, всегда отвергающий твои животворные наставления? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Пресносущная Троица, которой мы поклоняемся в одном существе, сними с меня обременительную тяжесть греха и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы. И ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Богородица, надеждой и помощью прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха и, как непорочная владычица, прими меня кающегося. Внемли, небо, я возвещать и воспевать Христа, пришедшего плоти от Девы, помилуй меня, Боже, помилуй меня. Внемли, небо, я буду возвещать, земля, прислушайся кающемуся и прославляющему Бога голосу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Боже, Спаситель мой, воззри на меня милостивым Твоим оком и прими мою пламенную исповедь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я один более всех людей согрешил пред Тобою, но, о Спаситель, жалься над Твоим созданием. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Отобразив на себе безобразие моих страстей, я исказил красоту ума злостолюбивыми стремлениями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Милосердный Господи, меня охватывает ураган зла, но, как Петру, и мне Ты простри руку. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я осквернил одежду моей плоти, Спаситель, изгрязнил то, в чем образ Твой и подобие. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Удовольствиями страстей я омрачил красоту души и весь ум все совершенно в прах превратил. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ныне я изорвал мою первую одежду, которую соткал мне Спаситель в начале, и потому уже лежу нагим. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я облегся в изорванную одежду, которую соткал для меня змей коварством, и потому стыжусь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Милосердный, слезы блудницы я проливаю, смилуйся надо мною, Спаситель, по Твоему благосисхождению. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я взглянул на красоту дерева и прельстился в уме, и теперь лежу нагим и стыжусь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Все начало вожди страстей орали на хребте моем, растягивая вдоль по мне беззаконие свое.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Воспеваю Тебя, единого в трех лицах Бога всех, Отца, Сына и Святаго Духа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородица Дева, Ты одна всеми воспеваема, усердно моли о нашем спасении. Некогда дождив огонь от Господа, Господь попалил землю садом. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Душа, спасайся, как праведный Лот на горе, и поспешай укрыться в Сигор. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Беги, душа, воспламенение, беги содомского пожарища, беги истребление божественным пламенем. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Христос, Спаситель, согрешил я. Один согрешил пред Тобою больше всех, не презирай меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты, добрый пастырь, отыщи меня, агнца, и не презирай меня, заблудившегося. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Сладчайший Создатель мой, Иисус Спаситель, Тобою я оправдаюсь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Спаситель, я пред Тобою исповедуюсь. Безмерно согрешил я против Тебя, но по Своему милосердию отпусти, прости меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О, Троица и Единица, Боже, спаси нас от заблуждений, искушений и опасностей. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, чрево, вместившее Бога, радуйся, престол Господень, радуйся, Матерь нашей жизни. Господи, пророк услышал о Твоем пришествии и устрашился, что Ты хочешь родиться от Девы, явиться людям, и сказал: «Я услышал о Тебе весть и устрашился, слава силе Твоей, Господи!» Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Правосудный Господи, не презирай своих дел, не оставляй Твоего создания, человеколюбец, хотя я как человек и один согрешил более всякого человека, но Ты, как Господь всего, имеешь власть отпускать грехи. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Душа, близится конец, близится, а ты не радеешь, не готовишься. Время сокращается, восстановись. Судья близко, при дверях. Протекает время, как сон, как цвет. Зачем же мы напрасно суетимся? Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Пробудись, душа моя, поразмысли о совершенных Тобою деяниях, представь их пред своими очами, капля за каплей проливай свои слезы, безбоязненно открывай Христу свои дела и помышления и оправдайся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. В жизни нет греха, ни деяния, ни зла, в которых я не погрешил бы. Спаситель, умом, словом или намерением, я, как никто другой, погрешивший и намерением, и мыслью, и делом.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Потому я виняюсь, потому я осуждаюсь я злосчастной своею совестью, строже которой нет ничего в мире. Судья, избавитель мой и испытатель, пощади, защити, спаси меня, раба твоего. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Лестница, которую в древности видел великий из патриархов, служит душа моя указанием на восхождение делами и равна также на возвышение разумом. Посему, если желаешь жить в деятельности и в разумении, созерцании, обновляйся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Но попрежде патриарх претерпевал дневной зной и ночной мороз, ежедневно сокращая время, пася, оберегая стада и работая, дабы жениться на двух женах. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. По двумя женами понимай деятельность и разумение в созерцании, подлию, как многочадную деятельность, а под рахилю, как полученную через многие труды разумение, ибо без трудов ни душа, ни деятельность, ни созерцание не будут совершенствоваться. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Единое, нераздельное по существу и неслиянное в лицах Божество, Святые Троицы, Тобою соцарственное, сопрестольное, я научаюсь боговедению, я возношу Тебе троекратно в мире горнем воспеваемую песнь. И ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Ты, Богородице, и рождаешь, и вместе остаешься девою, сохраняя и в том и другом случае по естеству девства, из себя родившийся обновляет закон естества, а рождает девственное чрево, где пожелает Бог, там нарушается порядок природы, ибо Он творит, что благоизволит. Человеколюбец, молюся, просвети меня, бодрствующего от ночи, путеводи меня в Твоих повелениях и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я постоянно проводил в ночи жизнь свою, ибо мраком и глубоким мглою была для меня ночь греха. Но покажи меня сыном дня, Спаситель. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Подражая Рувиму, я совершил несчастный законопреступное дело пред Всевышним Богом. Я осквернил ложе мое, как тот отче. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Христе, Царю, исповедуюсь пред Тобою, я согрешил, как некогда братья, продавший Иосифа плод чистоты и целомудрия. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. С родниками связана была праведная душа, и возлюбленный был продан в рабство в прообраз Господа. Ты же, душа, сама всю продала себя своим мерзостям. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Несчастная, бесславная душа, подражая разуму праведного и целомудренного Иосифа, непрестанно беззаконствуя, не осквернись безрассудными стремлениями. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Владыка Господи,
Иосиф некогда был во рве, но в прообраз твоего погребения и воскресения принесу ли когда что подобное тебе я? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Тебя, Пресвятая Троица, мы прославляем за единого Бога. Свят, свят, свят Отец, Сын и Дух, простая сущность, преснопоклоняемая единица. И ныне, и пресно, и во веки веков. Аминь. Нетленная, не познавшая мужа, матерь, дева, из себя облегся в мой состав, сотворивший веки Бог, и в себе самом соединил человеческое естество. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего, и воззвал жизнь мою от тления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Искренно приношу Тебе, Спаситель, слезы очей моих, и воздыхание из глубины при вопле сердца. Боже, согрешил я пред Тобою, умилосердись надо мною. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Как Дафан и Аверон отклонялась ты, душа, от своего Господа, но дабы не поглотила тебя пропасть земная, воззови из ада преисподнего, пощади. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Расвирепев, как юница, молодая телица, ты уподобилась, душа, Ефрему, но крылив ум деятельностью и созерцанием, оберегай жизнь, как серна от тенет. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Пусть рука Моисея убедит нас, душа, как может Бог убелить и очистить прокаженную жизнь. И не отчаивайся сама за себя, хотя ты и поражена проказою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Отец, Сын и Божественный Дух свидетельствуют, что они суть несложная, нераздельная, лично раздельная Троица и соединенная естеством единица. И ныне, и пресно, и во веки веков. Аминь. Богородица, Твоя утроба родила нам, принявшего наш образ Бога, которого, как Творца всего, умоляй, дабы нам оправдаться по Твоим молитвам. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь. Конец приближается, и ты смутишься. Итак, трезвись же, дабы тебя пощадил вездесущий и все наполняющий Христос Бог. Мы согрешили, беззаконствовали, неправо поступали пред тобою, не сохранили, не исполняли, что заповедал ты нам. Но, Боже Отцов, не оставь нас до конца. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я грешил, беззаконствовал и нарушил твою заповедь, так как я и предварен рождением во грехах, я еще приложил к язвам раны. Но, милосердный Боже Отцов, сам помилуй меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Пред Тобою, судьей моим, я открыл тайны сердца своего. Воззри на смирение мое, воззри на скорбь мою. Внемли осуждению моему ныне, и как милосердный Боже Отцов, сам помилуй меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Некогда
когда Саул, потеряв ослиц своего отца, неожиданно получил при известии о них царство. Смотри же, душа, не забывайся, предпочитая своим скотские вожделения царству Христову. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Душа моя, если Бог отец Давид и сугубо некогда согрешил, быв уязвлен стрелою прелюбодеяния, сраженный копьем мщения за убийство, но ты же сама страдаешь гораздо тягчайшими сих деяниями, произвольными стремлениями. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Давид некогда присоединил беззаконие к беззаконию, ибо к убийству он помешал прелюбодеяние. Но он вскоре принес и сугубое покаяние. Но ты, коварнейшая душа, совершила больше грехи, не раскаявшись притом пред Богом. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Некогда Давид, как бы живописуя на картине, начертал песнь, которую он обличает, совершенный им проступок, взывая: «Помилуй меня, ибо пред тобой, единым Богом всех, согрешил я, сам очисти меня». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Бог Троица воспевается, как Троица простая, нераздельная, единосущная, единое естеством, как свет и свет, и три света, едино лицо свято. Но душа воспой, прослави жизни, жизни Бога всех, и ныне, и пресно, и во веки веков. Аминь. Мы воспеваем Тебя, благословляем и поклоняемся Тебе, Богородительница, так как Ты породила единого из нераздельной Троицы Христа Бога и сама открыла нам, живущим на земле небесное. Все существа, творения, воспевайте, благословляйте и превозносите во все веки, кого прославляют воинства небесные и трепещут херувимы и серафимы. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Помилуй меня, грешника, Спаситель, пробуди мой ум к обращению, прими кающегося, умилосердись к взывающему. Я согрешил пред тобою, спаси, я беззаконствовал, помилуй меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Некогда везомый на колеснице Илья, вошедший на колесницу добродетелей, вознесся превыше всего земного, как бы на небеса, ибо его всходе помышляет душа моя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Некогда принявший милость Илии, Елисей получил сугубую благодать от Господа, но ты за невоздержание не получила сей благодати, душа моя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. При посредстве Елисея течение Иордана милость Илии некогда остановилась по тому и по другую сторону, но ты за невоздержание не получила сей благодати, душа моя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Некогда санамитянка с добрым расположением угостила праведника. Ты же, душа, не приняла в свой дом ни странника, ни пришельца. Зато будешь извержена вон из чертога брачного с рыданием. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Несчастная душа, ты постоянно подражала нечистому нраву Гиезия, хотя в старости отринь его сребролюбие,
и остановив свои злодеяния, избегни огня гиенского. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальный Отче, собезначальный Сыне, утешитель добрый, Дух правды, родитель Слова Божия, безначальное Слово Отца, животворяющий, созидающий Дух, единая Троица, помилуй меня. И ныне, и пресно, и во веки веков. Аминь. Пречистая, мысленная багряница плоть Эммануила соткалась внутри твоего чрева, как бы из вещества пурпурного. Потому мы почитаем тебя, истинную Богородицу. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо. Плод безмужной матери нетленен, рождение Бога обновляет естества. Посему тебя мы, все роды, православно величаем, как Матерь Бога невесту. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ум изранился, тело изленилось, дух болезнует, слово потеряло мощь, жизнь замерла, конец при дверях. Итак, как же будешь ты поступать, злосчастная душа, когда явится судья и следователь, дела твои? Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я воспроизвел пред тобою, душа, сказания Моисея о мир бытии, и затем все заветное писание, повествующее о праведных и неправедных. Но ты, душа, согрешая пред Богом, подражала не первым, а последним. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ослабел закон, не воздействует Евангелие, пренебрежено тобой все Писание. Пророки и всякое слово праведника потеряли силу, язвы твои, душа, умножились, так как не находится врача тебя исцеляющего. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Дабы привести тебя, душа, в умиление, я привожу тебе примеры из Писания Новозаветного. Итак, соревнуй праведным и отвращайся грешных, и молитвою, постом, чистотою, непорочностью умилостивляй Христа. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Христос сделался человеком, призвал к покаянию блудниц и разбойников. Покайся, душа, уже отверзлась дверь к царствию. Ее на перерыв заполняют кающиеся фарисеи, мытари и прелюбодеи. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Христос вочеловечился, приобщившись ко мне плотью, и Он добровольно преиспытал все, за исключением греха, свойственное естеству. Показывай тебе, душа, образец и пример своего снисхождения. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Христос спас волхвов, созвал пастырей, множество младенцев содел мучениками, прославил старца и престарелую вдовицу. Деянием и жизни их ты не подражала, душа, но горе тебе, когда предстанешь на суд. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. 40 дней постившись в пустыне, Господь, обнаруживая в себе человеческое естество, наконец залкал. Не унывай, душа, если враг устремится на тебя, но да отразится он от ног твоих молитвами и постом.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Станем прославлять Отца, превознесем Сына и с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единице по существу, как животворящему и просвещающему пределу свету и светом, жизни и жизням, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородительница, охраняй свой град, под Твоею защитой он царствует с верою, и от Тебя получает крепость, и при Твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Преподобный Отче Андрея, моли Бога о нас. Преподобный Отче Андрей, моли Бога о нас. Достоблажаемый Андрей, пастырь Критский, не переставая молиться за воспевающих Тебя, чтобы нам всем, искренно почитающим память Твою, избавиться от греха, скорби, вреда и безмерных согрешений. Помощник и покровитель явился мне ко спасению. Он Бог мой, и прославлю его, Бог Отца моего, и превознесу его, ибо он торжественно прославился. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Превзойдя Каинова убийства, я по сознательному соизволению через оживление плоти сделался убийцей души, вооружившись против нее злыми моими деяниями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я не сравнился, Иисусе, в праведности с Авелем, никогда не приносил Тебе приятных даров, ни дел богоугодных, ни жертвы чистой, ни непорочной жизни. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Мы, злосчастная душа, как Каин, принесли Создателю всего порочную жертву, нечестивые дела и непотребную жизнь, потому-то мы и осуждены. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Оживотворивший земной прах, скудельник, Ты даровал мне плоть и кости, дыхание и жизнь. Но, Творец мой, Искупитель и Судья, прими меня, кающегося. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я открываю пред Тобою, Спаситель, соделанные мною грехи и раны души и тела моего, которые разбойнически понесли мне внутренние убийственные помыслы. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Спаситель, если я и согрешил, но знаю, что Ты человеколюбец, Ты казнишь сострадательно и горячо милуешь, взираешь на плачущего и, как отец, поспешаешь призвать потерянного. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Пресносущная Троица, которой мы поклоняемся как единству, сними с меня обременительную тяжесть греха и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы. И ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как непорочная владычица, прими меня кающегося. Внемли небо, я буду возвещать и воспевать Христа, пришедшего плоти от Девы. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. И мне грех шил кожаные ризы,
сняв с меня богатканную прежнюю одежду. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Как смоковными листьями облегся я одеянием стыда в изобилии самовольных страстей моих. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я нарядился в постыдно запятную и гнусно окровавленную истечениями страстной и любострастной жизни одежду. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я подвергся мучению страстей и вещественному тлению, и оттого ныне гнетет меня грех. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Предпочтя нестяжательность жизнь, привязанную к земным вещам и любостяжательную, я нахожусь теперь под тяжким бременем. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я украсил кумир плоти разноцветную одежду гнусных помыслов и подвергаюсь осуждению. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я позаботился с усердием об одном внешнем благоукрашении, не обратив внимания на богообразную внутреннюю скинию. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я засыпал страстями красоту первобытного образа. Спаситель, ты как некогда драхму взыщи, найди ее. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Согрешил, и как блудница взываю к тебе. Один я согрешил пред тобою, прими, Спаситель, и от меня мира слезы. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Спаситель, как мытарь, я взываю к тебе, смилуйся надо мною, я согрешил пред тобою, как никто из чад Адамовых. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Воспеваю тебя, единого в трех лицах Бога всех, Отца, Сына и Святаго Духа, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородица Дева, ты одна всеми воспеваемая, усердно моли о нашем спасении. Утверди, Господи, на камне Твоих заповедей поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один свят и Господь. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Источник жизни нашел я в Тебе, разрушитель смерти, и прежде кончины взываю к Тебе от сердца моего. Согрешил я, но Ты умилостился и спас меня. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Согрешил я, Господи, согрешил пред Тобою, и Ты смилостился надо мною, ибо нет грешника между людьми, которого я не превзошел бы прегрешениями. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Я подражал, Спаситель, развращенным современникам Ноя и наследовал осуждение их на потопление в потопе. Но Ты омыл меня кровью Твоею, пречистою. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Подражая отцу-убийце хаму,
Ты, душа, не прикрыла срамоты ближнего с лицом, обращенным назад. Ты наказал, но смерти не предал меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Беги, душа моя, от пламени греха, как Лот. Беги от Содома и Гоморры. Беги от огня всякого безрассудного пожелания. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Помилуй, Господи, взываю к тебе. Помилуй меня, когда придешь с ангелами своими. Воздай все по достоинству их дел. Ты обещал верующим в тебя спасение. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица несоставная, несозданная, существо безначальное, в троичности лиц воспеваемое. Спаси нас верою поклоняющихся силе Твоей. И ныне присно во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница, не испытавши мужа, во время родила сына от отца вне времени, и, дивное чудо, питая молоком, прибыла девою. Услышал пророк о пришествии Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы, явиться людям, и сказал: услышал я весь о Тебе и устрашился. Слава силе Твоей, Господи! Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Бодрствуй, душа моя, будь мужественна, как великий из патриархов, чтобы приобрести себе дело по разуму, чтобы обогатиться умом, видящим Бога, и проникнуть в неприступный мрак в созерцании, получить великое сокровище. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Великий из патриархов, родив 12 патриархов, таинственно представил тебе, душа моя, лестницу деятельного восхождения, премудро расположив детей как ступени, а свои шаги как восхождение вверх. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Подражая ненавидимому Исаву, душа, ты отдала соблазнителю своему первенство, первоначальной красоты лишилась отеческого благословения, и, несчастная, пала дважды деятельность и разумение. Поэтому ныне покайся, это твой голос, Иисус снова зовет меня восстать и следовать за тобою. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Исав был назван Едомом за крайний приступ пристрастия к женолюбию. Он, непрестанно разжигаясь невоздержанием и оскверняясь любострастием, назван Едомом, что значит распаление души грехолюбивой. Ты избавил верных твоих от подобного греха. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слышав об Иове, сидевшем на гноище, ты, душа моя, не подражала ему в мужестве, не имела твердой воли во всем, что узнала, что видела, что испытала, но казалась нетерпеливою. Ты же, Искупитель мой, даруешь терпение, ибо горе потерявшим его. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Бывший прежде на престоле, теперь на гноище, обнаженный и уязвленный, имевший многих детей и знаменитый, внезапно стал бездетным и бездомным. Гноище считал он своим чертогом и язвы драгоценными камнями. Ты, Боже, давал мне силы переносить испытания, посланные испытания.
Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, нераздельной по существу, неслиянным в лицах, богословски исповедую Тебя, троичное, единое Божество, соцарственное, сопрестольное, возглашаю Тебе великую песнь в небесных обителях, троекратно воспеваемую, и ныне пресная во веки веков. Аминь. И рождаешь Ты, и остаешься Девою, в обоих случаях сохраняя по естеству девства, рожденный Тобою обновляет законы природы, а действенно чрево рождает, когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец, путеводи меня в повелениях Твоих, и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Ты слышала, душа, о корзине с Моисеем, в древности носимом водами в волнах реки, как в чертоге, избегшим горестного последствия замысла фараонова. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Если Ты слышала, несчастная душа, о повивальных бабках, некогда умерщвляющих новорожденных младенцев мужеского пола, то теперь, подобно Моисею, млекопитайся мудростью. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Подобно великому Моисею, поразившему египтянина, Ты не умертвила бы, несчастная душа, гордого ума. Как же, скажи, вселилась бы Ты в пустыню от страстей через покаяние? Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Великий Моисей поселился в пустыне. Иди ты, душа, подражай его жизни, чтобы тебе увидеть в терновом кусте явление Бога. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Изобрази, душа, Моисеев жезл, поражающий море и огустевающий глубину, знамение Божественного креста, которым и ты сможешь совершить великое. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Аарон приносил Богу огонь чистый, беспримесный, но Офни и Финиес приносили, как ты, душа, отчужденную от Бога нечистую жизнь. А ныне жертва моя есть дух сокрушенный и благодарный тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога. Свят, свят, свят Отец, Сын и Дух, простое существо, единица вечно поклоняемая, и ныне присная во веки веков. Аминь. Тебе нетленная, не познавшая мужа, Матерь Дева, облегся в мой состав, сотворивший мир Бог, и соединил с собой человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего, и воззвал жизнь мою от погибели. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Волны грехов моих, Спаситель, обратившись, как в Черном море, внезапно покрыли меня, как некогда египтян и их всадников. Но я возопил к Тебе, и Ты спас меня. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Нерассудителен Твой выбор, душа, как у древнего Израиля, ибо ты безрассудно предпочитала божественной мане сластолюбивое пресыщение страстями.
Но ныне Господь призвал тебя на чудную вечеру любви. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Колодцы хананейских помыслов ты, душа, предпочитала камню с источником, из которого река премудрости, как чаша, изливает струи богословия. Но ты, душа, расслышала голос возлюбленного твоего Иисуса, и ныне сидишь с ним у колодца мудрости, и вот Духа Святаго. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Свиное мясо, котлы, египетскую пищу ты предпочитала пище небесной, душа моя, как древний безрассудный народ погибала в пустыне. Иисус увидел тебя и оживил, и омыл, и даровал силу благовестия всем людям. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Как Моисей, раб твой, ударив жезлом о камень, таинственно предобразил животворное ребро твое, Спаситель, из которого все мы почерпаем питье жизни. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Исследуй, душа, подобно Иисусу Навину, и обозри обещанную землю, какова она, и поселись в ней путем исполнения закона. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Я Троица простая, нераздельная, нераздельная в лицах и единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух. И ныне пресная во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ, Его, как Создателя всего мира. Моли, Богородица, чтобы по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно, и во веки веков. Аминь. Душа моя! Душа моя, восстань, что ты спишь, конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтобы пощадил тебя Христос Бог, вездесущий, все наполняющий. Душа моя, восстань, что ты спишь, конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтобы пощадил тебя Христос Бог, вездесущий, все наполняющий. Мы согрешили, жили без закона, неправедно поступали пред Тобою, не сохранили, не исполнили, что Ты заповедал нам, но не оставь нас до конца, Боже Отцов. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Когда ковчег везли на колеснице, то Оза, когда вол свернул в сторону, лишь только прикоснулся, испытал на себе гнев Божий, но душа, избегая его дерзости, благоговейно почитая божественное. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Ты слышал об Авессаломе, как он восстал на самую природу, знаешь гнусные его деяния, которыми он обесчестил ложе отца Давида. Но ты сама подражала его страстным и сластолюбивым порывам. Но родившись свыше от Христа Иисусе, ты, душа, осудила себя, чтобы жить для Господа. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Свободное свое достоинство ты, душа, подчинила своему телу, ибо нашедший другого Ахитофела врага, ты склонилась на его советы, но их рассеял сам Христос, чтобы ты спасена была. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Чудный Соломон, будучи преисполнен дара премудрости, некогда сотворив злое пред Богом, отступил от него
Ему ли ты желаешь уподобиться, душа своей жизнью, достойно поклонять, достойное проклятие, Господь мой искупитель от всех грехов. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Увлекшись сластолюбивыми страстями, осквернился, увы, ревнитель премудрости, возлюбив нечестивых женщин и отчуждившись от Бога, ему, душа, ты не подражай, и в уме постыдном, постыдным сластодострастием. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Ты поревновала, душа, Раваму, не послушавшему совета отеческого, и вместе злейшему рабу и Раваму, древнему мятежнику, избегай подражания им и взывай к Богу. Согрешил я, умилосердись надо мною. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Троица простая, нераздельная, единосущная единица, единое естеством, свет и свет, и три света, едино лицо свято, Бог Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же ты, душа, прославь жизнь и жизни Бога всех, и ныне присно и во веки веков, аминь. Воспеваем тебя, благословляем тебя, поклоняемся тебе, Богородительница, ибо ты родила единого из нераздельной Троицы Христа Бога, и сама открыла для нас, живущих на земле, небесные обители. Кого прославляет воинство небесное, и перед кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспойте, благословляйте и превозносите во все веки. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Соревновав Ози, душа, ты получила себе вдвойне его проказу, ибо помышляешь недолжное и делаешь беззаконное. Оставь, что у тебя есть, и приступи к покаянию. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Ты слышала, душа, о ниневитянах, в рубище пепли каявшихся Богу. Им ты подражала, хотя была упорнейшей всех, согрешивших до закона и после закона. Твой дух подвиг меня к раскаянию. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Ты слышала, душа, как Иеремия, в нечистом рве с рыданиями взывал городу Сиону и искал слез, подражая плачевной его жизни, и спасешься. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Иона побежал в Фарсис, предвидя обращение ниневитян, ибо он, как пророк, знал милосердие Божие и вместе ревновал, чтобы пророчество не казалось ложным. Он не жалел, не желал проповедовать язычникам, считая их недостойными милости твоей, но ты меня пощадил. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Ты слышала, душа, как Даниил во рве заградил уста зверей. Ты узнала, как юноши, бывшие с Азарию, верою угасили разжженный пламень печи. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Из Ветхого Завета всех я привел тебе в пример, душа, подражая благоугодным деяниям праведных, избегай грехов людей порочных. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, безначальный Отче, собезначальный Сын, утешитель благий, Дух правды, родитель Бога Слова, Слово безначальное Отца, Душевотворящий и Созидающий, Троица Единая, помилуй нас.
и ныне присно и во веки веков. Аминь. Мысленная Порфира, плоть Эммануила, соткалась внутри твоего чрева, пречистая как бы из вещества пурпурного. Потому мы почитаем тебя, истинную Богородицу. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо, безмужной матери нетленен плод, ибо рождение Бога обновляет природу. Поэтому тебя, как Боньга невесту матерь, мы все роды православно величаем. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Христос был искушаем, дьявол искушал, показывая камни, чтобы они обратились в хлебы, возвел его на гору, чтобы видеть все царства мира в одно мгновение. Бойся, душа, этого обольщения, бодрствуй и ежечасно молись Богу. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Пустынолюбивая горлица, голос вопиющего, Христов светильник взывал, проповедуя покаяние, а Ирод беззаконствовал с Иродиадою. Смотри, душа моя, чтобы не впасть тебе в сети беззаконных, но возлюби покаяние. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Предтеча благодати обитал в пустыне, и все иудеи и самаряне стекали слушать его, исповедовали грехи свои, с усердием принимая крещение, и ты, душа, подражай им. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Брак честен и ложа непорочна, ибо Христос благословил их некогда, в Кане на браке, вкушая пищу плотью и притворяя воду в вино, совершая первое чудо, чтобы ты, душа, изменилась. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Христос укрепил расслабленного, взявшего постель свою, воскресил умершего юного сына вдовы, исцелил слугу сотника и, открыв себя самарянке, предначертал тебе, душа, служение Богу Духом. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Господь исцелил кровоточивую через прикосновение к одежде его, очистил прокаженных, дал прозрение слепым, исправил хромы, глухих, немых и уврачевал словом скорченную, чтобы ты спаслась, несчастная душа. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единое по существу, как свету и светом, жизни и жизням, животворящему и просвещающему пределы вселенной, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Сохраняй град свой, пречистая Богородительница, под твоею защитой он царствует с верою, и от тебя получает крепость, и при твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Преподобный отче Андрей, помни Бога нас. Андрей досточтимый, отец приблаженный, пастырь критский, не переставая молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели, бесчисленных прегрешений на всем, искренно почитающим память твою. Помощник и покровитель явился мне ко спасению. Он Бог мой, и прославлю его, Бог Отца моего, и превознесу его, ибо он торжественно прославился. Благодарю тебя, Господи Боже мой.
С юности, Христе, я пренебрегал твоими заповедями, всю жизнь провел в страстях, беспечности и нерадении, поэтому и взываю к тебе, Спаситель, хотя при кончине спаси меня, и ты услышал и спас. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Поверженного пред вратами твоими, Спаситель, хотя в старости не изринь меня в ад, как невоздержанного, но прежде кончины, как человеколюбец, даровал мне оставление при грешении. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Расточив богатство мое в распутстве, Спаситель, я чужд был плодов благочестия, но... Чувствуя голод, взываю, Отец милосердный, поспеши и умилосердись надо мною, и ты услышал, исполнил прошение мое. Благодарю тебя, Господи Боже мой! По помыслам моим я человек, попавшийся разбойником, теперь я весь изранен ими, покрыт язвами, но ты сам, Христос, Спаситель, пришел и исцелил меня. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Священник, заметив меня, прошел мимо, и левит, видя меня в беде, обнаженного, презрел. Но ты, воссиявший от Марии Иисусе, пришел и умилосердился надо мною. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Даруй мне, Мария, неспосланную тебе свыше божественным помыслом, светозарную благодать, избежать мрака страстей и усердно воспеть прекрасные подвиги твоей жизни. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Пресущественная Троица, которой мы поклоняемся, как единому существу. Сними с меня тяжелое бремя греховное, и как милосердное, даруй мне слезы умиления, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем воспевающих тебя, сними с меня тяжелое бремя греховное, и как владычица непорочная, прими меня кающегося. Внемли небо, я буду возвещать и воспевать Христа, пришедшего во плоти от Девы. Благодарю тебя, Господи Боже мой! От невоздержания, как Давид, я пал и осквернился, но ты омыл меня, Спаситель, слезами. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Ни слез, ни покаяния, ни умиления не было у меня. Сам ты, Спаситель, как Бог, даровал мне это. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Погубил я первозданную красоту и благообразие мое, и лежал обнаженным, и не стыдился. Но ты поднял меня, перевязал мне раны, ныне я твой. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Не затвори предо мною теперь дверь твою, Господи, Господи, но отвори ее для меня, кающегося тебе. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Ты внял, Спаситель, стенанием души моей, принял слезы очей моих и спас меня. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Человеколюбец, желающий всем спасения, ты призвал меня и принял, как благий, кающегося.
Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Пречистая Богородица, Дева, Ты одна всеми воспеваема, усердно моли о нашем спасении. Пресвятая Богородица, спаси нас. Видите, видите, что я Бог, в древности не спаславший ману, источивший воду из камня народу моему в пустыне, одним своим могуществом. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Видите, видите, что я Бог, внимай, душа моя, взывающему Господу, оставь прежний грех и убойся, как праведного судью и Бога, Он все еще долго терпит тебя. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Кому уподобилась ты, многогрешная душа, как не первому Каину и тому Ламеху, жестоко каменив тело злодеяниями, убив ум безрассудными стремлениями, но призвав Иисуса начальником и совершителем веры, ты изменилась вся. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Имея в виду всех живущих до закона, о душа, не уподобилась ты Сифу, не подражала ты ни Еносу, ни Еноху через переселение духовное, ни Ною, но оказалась чуждой жизни праведников. Господь нашел тебя, омыл, одел и соделал чадом своим. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Ты одна, душа моя, открыла бездны гнева Бога своего и потопила, как землю, всю плоть и дела и жизнь, и оставалась вне спасительного ковчега. Но Бог Иегова спас тебя по любви к творению своему, и ты возлюбила Его, возопив Ава, Отче. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас, оставив прежний путь греха, ты с всем усердием и любовью прибегла ко Христу, живя в непроходимых пустынях и в чистоте, исполняла божественные Его заповеди. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, безначальная, несозданная Троица, нераздельная единица, прими меня кающегося, спаси согрешившего, я Твое создание не презри, но пощади и избавь меня от осуждения в огонь, и ныне присно и во веки веков, аминь. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда прибегающая к Тебе, и пристанище для застигнутых бурею. Твоими молитвами преклони на милость и ко мне милостиво Творца и Сына Твоего. Утверди, Господи, на камени Твоих заповедей поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один свят и Господь. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Симова, благословение наследовала ты, облагодетельствованная душа, и получила подобное Иофету, обширное владение на земле, отпущение грехов. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Удались, душа моя, от земли харам, от греха, иди в землю, источающую вечную живое нетление, которое наследовал Авраам. Ты, Боже, даровал мне не меньшее наследие. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Ты слышала, душа моя, как в древности Авраам оставил землю отеческую и сделался странником, подражая его решимости. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой!
угостив ангелов по домам аврийским, патриарх на старости получил как добычу обещанное. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Зная, бедная душа моя, как Исаак принесен таинственно в новую жертву всесожжения Господу, подражая его решимости, благодарю тебя, Господи Боже мой! Ты слышала, душа моя, что Измаил был изгнан, как рожденный рабыней. Бодрствуй, смотри, чтобы и тебе не потерпеть бы чего-либо подобного здрастие, ты, Боже, да ныне хранил меня. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Окружен я, Матерь, бурею, сильным волнением согрешений, но ты сама ныне спаси меня и приведи к пристанищу божественного покаяния. Преподобная Мать Мария, моли Бога у нас. Усердное моление и ныне преподобное, принеся к умилостивительной твоими молитвами, Богородице, открой для меня божественные входы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Троица несоставная, существо безначальное, в троичности лиц воспеваемое, спаси нас верою поклоняющихся в силе Твоей. И ныне присно и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница, не испытавши мужа, во времени родила сына от отца вне времени, и, дивное чудо, питая молоком, прибыла девою. Услышал пророк о пришествии Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы, явиться людям, и сказал: услышал я весь о Тебе и устрашился. Слава силе Твоей, Господи! Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Тело мое осквернено, дух грязен, весь я покрыт трупами. Но Ты, Христе, как врач, врачуй и то, и другое моим покаянием, омой, очисти, яви меня чище снега, Спаситель мой. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Твое тело и кровь, слово, Ты принес в жертву за всех при распятии. Тело, чтобы воссоздать меня, кровь, чтобы омыть меня, и дух Ты, Христе, предал, чтобы привести меня ко Твоему Отцу. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Посреди земли Ты устроил спасение, милосердный, чтобы мы спаслись. Ты добровольно распялся на древе, Едем затворенный открылся. Тебе поклоняются небесные, земные и все спасенные Тобою народы. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Да будет мне омовением кровь из ребер Твоих и вместе питьем, источившая оставление грехов, чтобы и мне, и тем, и другим очищаться слове, помазуясь и напояясь животворными Твоими словами, как мазью и питьем. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Церковь приобрела себе чашу в живоносном ребре Твоем, из которого проистек нам двойной поток оставления грехов и разумения, Спаситель наш, в образ обоих заветов, ветхого и нового. Благодарю Тебя, Господи Боже мой!
Я был лишен брачного чертога, лишен и брака, и вечери. Светильник как бы без елея погас, чертог закрылся во время моего сна. Вечеря окончена, а я связанный по рукам и ногам, как бы извержен вон. Но ты обновил меня покаянием, и я вновь на поприще с тобою. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, нераздельным по существу, неслиянным в лицах, богословски исповедую тебя, троичное единое божество, соцарственное и сопрестольное, возглашаю тебе великую песнь, в небесных обителях троекратно воспеваемую, и ныне пресно и во веки веков, аминь, в обоих случаях, сохраняя по естеству девство, рожденный тобою обновляет законы природы, а девственное чрево рождает, когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец, путеводи меня в повелениях твоих и научи меня, Спаситель, исполнять твою волю. По упорству я был, как жестокий нравом фараон, владыка. По душе и телу я, и Ани, и Амри, по уму погрязший, но ты помог мне. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Загрязнил я несчастный свой ум, но ты омыл меня, владыка, в купели слез моих, молю тебя, и убери, как снег, одежду плоти моей. Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Когда исследую свои дела, Спаситель, то вижу, что превзошел я грехами всех людей, ибо я грешил с разумным сознанием, а не по неведению. Но я еще все жив и есть надежда. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Пощади, Господи, пощади создание твое! Я согрешил, прости мне, ибо только ты один чист по природе, и никто, кроме тебя, не чужд нечистоты. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ради меня, будучи Богом, ты принял мой образ, Спаситель, и, совершая чудеса, исцелял прокаженных, укреплял расслабленных, остановил кровотечение у кровоточивых прикосновением одежды. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас! Ты перешла поток Иорданский и приобрела покой безболезненный, оставив плотское удовольствие, от которого избавь нас твоими молитвами, преподобная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога. Свят, свят, свят Отец, Сын и Дух, простое существо, единица вечно поклоняемая, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Тебе, нетленная, не познавшая мужа, матерь, дева, облегся в мой состав, сотворивший мир Бог, и соединил с собою человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего, и воззвал жизнь мою от погибели. Восстань и побеждай плотские страсти, как Иисуса Малика,
всегда побеждая иговонитян в обольстительные помыслы. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Душа, Бог повелевает, перейди, как некогда, ковчег Иордан, текущее по своему существу время, и сделайся обладательницей обещанной земли. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, чье славное от многих скрытое чудно имя Иегова Сущий. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Подобно тому, как Ты спас Петра, воззвавшего, поспеши, Спаситель, спасти и меня. Избавь меня, чудовища, простерши свою руку, и выведи из глубины греха. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Тихое пристанище вижу в Тебе, Владыка, Владыка Христе, поспеши же избавить меня от непроходимых глубин греха и отчаяния. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Я Троица несозданная, нераздельная, раздельная в лицах, и единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух. И ныне присно и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ, Его как Создателя всего мира. Моли, Богородица, чтобы по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь. Конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтобы пощадил тебя Христос Бог, вездесущий, все наполняющий. Мы согрешили, жили без закона, неправедно поступали пред тобою, не сохранили, не исполнили, что ты заповедал нам, но не оставь нас до конца, Боже Отцов. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты, душа, добровольно вместила преступление Манасии, поставив вместо идолов страсти и умножив мерзости, но усердно подражай его покаянию с чувством умиления. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты подражала Хаву в мерзостях, душа моя, увы, ты сделай жилищем плотских нечистот и постыдным сосудом страстей, но воздохнула из глубины своей и поведала Богу грехи свои, и Он простил и приблизил тебя к себе. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Заключилось небо для тебя, душа, и голод от Бога послан на тебя, как некогда на Ахава, за то, что он не послушал слов Ильи Фисфитинянина. Но ты, подражая вдове Сарепской, напитай душу пророка. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Илья попалил некогда дважды по 50 служителей Изавели, когда истреблял гнусных пророков ее в обличении Ахава. Но ты, душа, избегай подражания обоим им и крепись в воздержании. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе!
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Троица простая, нераздельная, единосущная, и одно Божество, Святый и Свет, три святые и одно лицо свято, Бог Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же ты, душа, прославь жизнь и жизни Бога всех, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Воспеваем тебя, благословляем тебя, поклоняемся тебе, Богородительница, ибо ты родила одного из нераздельной Троицы, Христа Бога, и сама открыла для нас, живущих на земле, небесные обители, кого прославляет воинство небесное, и перед кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспойте, благословляйте и превозносите во все веки. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Правосудный Спаситель, помилуй и избавь меня от огня и наказания, которому я должен справедливо подвергнуться на суде. Прости меня прежде кончины, дав мне добродетель и покаяние. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Как разбойник взываю к тебе, вспомни меня, как Петр, горько плачу, Спаситель, как мытарь издаю вопль, будь милостив ко мне, проливаю слезы, как блудница, прими мое рыдание, как некогда от жены Ананейской. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Один врач, Спаситель, исцели гниение моей смиренной души, приложи мне пластырь, вино, елей и вино, дела покаяния, умиление со слезами. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Подражая жене Хананейской, и я взываю к сыну Давидову, помилуй меня, каюсь, касаюсь одежды его, как кровоточивая, плачу, как Марфа и Мария над Лазарем, и ты простил меня и принял на вечерю твоей любви. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безначальный Отче, собезначальный Сын, Утешитель благий, Дух правый, Родитель Слова Божия, безначальное Слово Отца, Дух животворящий, созидающий, Троица единая, помилуй меня, и ныне пресная во веки веков, аминь. Мысленная Порфира, плоть Эммануила, соткалась внутри твоего чрева, пречистая, как бы из вещества пурпурного, потому мы почитаем тебя, истинную Богородицу. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо, безмужной матери нетленен плод, ибо рождение Бога обновляет природу, поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все рода православно величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Врачу я болезни, Христос Слово благовествовал нищим, исцелял у вечных, вкушал с мытарями, беседовал с грешниками и прикосновением руки возвратил вышедшую из тела душу Яировой дочери. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Мытарь спасся и блудница сделала целомудренную, а гордый фарисей подвергся осуждению, ибо первый взывал, будь милостив ко мне, другая, помилуй меня, а последний тщеславно возглашал, Боже, я не таков, как прочие, и прочие безумные речи, благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе!
Закхей был мытарь, однако спасся. Симон фарисей соблазнялся, а блудница получила решительное прощение от имеющего власть. Отпускай грехи, спеши душа, и ты подражай ей. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Бедная душа моя, ты подражала блуднице, которая, взяв сосуд с мира, мазала со слезами и отирала волосами ноги Спасителя, разорвавшего запись прежних ее прегрешений. Так же было и со мною. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты знаешь, душа моя, как проклятые города, которым Христос благовестил Евангелие. Страшись этого примера, чтобы тебе не быть, как они, ибо владыка, уподобив их содомлянам, присудил их к аду. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Не окажись, душа моя, по отчаянию хуже хананьянки, слышавшей о вере, по которой Божьим словом исцелена дочь ее. Ты возвала, как она, Христу из глубины сердца, сын Давидов, спаси и меня, помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, животворящему и просвещающему концы, прославим Отца, превознесем Сына и с верой поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единой по существу, как свету и светом, жизни и жизням, животворящему и просвещающему пределы Вселенной, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Сохраняй град свой, пречистая Богородительница, под твоею защитой он царствует с верою, и от тебя получает крепость, и при твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Преподобный отче Андрей, моли Бога о нас. Андрей досточтимый, отец преблаженный, пастырь критский, не переставая молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели и бесчисленных прегрешений нам всем, искренно почитающим память твою. Помощник, слава тебе, Боже наш, слава тебе! Агнец Божий, взявший грехи всех, сними с меня тяжкое бремя греховное, и как милосердный, даруй мне слезы умиления. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Тебе припадаю, Иисусе, согрешил я пред тобою, умилосердись надо мною, сними с меня тяжкое бремя греховное, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Не входи со мной в суд, взвешивая мои дела, исследуй слова и обличая стремления, но по твоим щедротам, презирая мои злодеяния, спаси меня, всесильный! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Время покаяния к тебе прихожу, моему Создателю. Сними с меня тяжкое бремя греховное, и как милосердный, даруй мне слезы умиления. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Расточив грехе духовное богатство,
Я чужд святых добродетелей, но, испытывая голос, взываю, источник милости, Господи, спаси меня. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас, покорившись пред божественными заповедями Христа, Ты предалась Ему, оставив необузданные стремления к удовольствиям, и все добродетели, как одну, исполнила со всеми благоговением. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Пресущественна Троица, которой мы поклоняемся, как единому существу. Сними с меня тяжелое бремя греховное, и как милосердное, даруй мне слезы умиления, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем воспевающих Тебя, сними с меня тяжелое бремя греховное, и как владычица непорочная, прими меня кающегося. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Мужа убил я, сказал Ламех, в язву себе, и юношу в рану себе, взывал он, рыдая, душа моя вострепетала, осквернив тело и помрачив ум. Благодарю, что продлил жизнь мою, Господи, помилуй меня, Боже, помилуй меня. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты умудрилась, душа устроила столб и воздвигнуть твердыню своими вожделениями, но Творец обуздал замыслы Твои, поверг на землю Твои построения. Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! О, как уподобился я древнему убийце Ламеху, убив душу как мужа, ум как юношу, и подобно убийце Каину тело мое как брата, сластолюбивыми стремлениями, но, обратившись к Тебе, раскаялся во всем непотребстве, и Ты не отринул меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Господь некогда пролил дождем огонь от Господа, попалив неистовое беззаконие содомлян. Ты же, душа, разожгла огонь гиенский, в котором должна была бы гореть. Но голгофской жертвой Иисуса Христа Ты избавлена от вечных мук. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Изранен я и изъявлен, вот стрелы врага, пронзившие душу мою и тело, вот раны, язвы и струпы вопиют об ударах самопроизвольных моих страстей. Ты же перевязал раны мои, доставил в гостиницу церковь Твою. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Преподобная Мать Мария, моли Бога нас, утопая в бездне зла, Ты простерла, Мария, руки свои к милосердному Богу, и Он, всячески ища Твоего обращения, человеколюбиво подал Тебе, как Петру, божественную руку. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, изначальная несозданная Троица, нераздельная единица, прими меня кающегося, спаси согрешившего, я Твое создание не презри, но пощади и избавь меня от осуждения в огонь, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда прибегающих к Тебе и пристанище для застигнутых бурею, Твоими молитвами преклони на милость ко мне, милостивого Творца и Сына Твоего.
Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Древней Агаре египтянке уподобилась ты, душа, порабощенная своим произволом и родив нового Измаила дерзость. Обрати, Господи, на путь служения тебе и сего Измаила. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты знаешь, душа моя, о лестнице с земли до небес, показанной Иакову, и ты избрала безопасный восход, благочестие. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Подражай священнику Божию и царю одинокому Мелхиседеку, образу жизни Христа среди людей в мире. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Обратись и воздыхай, несчастная душа, прежде нежели кончится торжество жизни, прежде чем Господь затворит дверь брачного чертога. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Не сделайся соляным столпом, душа, обратившись назад, да устрашит тебя пример содомлян. Спасайся на гору Всегор. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Не отвергни, владыка, моления воспевающих тебя, но милосердие человеколюбец, и прощающим с верою даруй прощение. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Троица несоставная, несозданная, существо безначальное, в троичности лиц воспеваемое, спаси нас верою поклоняющихся силе Твоей, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница, не испытавши мужа, во время родила сына от отца вне времени, и, дивное чудо, питая молоком, прибыла девою. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Время жизни моей кратко и исполнено огорчений и пороков, но прими меня в покаянии и призови к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищи врага. Спаситель, умилосердись надо мною. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Человек, облеченный царским достоинством, венцом и багряницею, много имевший и праведный, изобиловавший богатством и стадами, внезапно обнищав, лишился богатства, славы и царства. Но ты вывел его в твой свет. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Если он, будучи праведным и безукоризненным более всех, не избежал козни и сетей обольстителя дьявола, то что сделаешь ты, грехолюбивая несчастная душа, если что-нибудь неожиданное постигнет тебя? Да не возвратишься назад, как пес на свою блевотину. Ты до ныне хранишь меня, Боже. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Высокомерен я был на словах, дерзок и в сердце, напрасно и тщетно, и ты не осудил меня с фарисеем. Даруй мне смирение, мытаря, и к нему причисли один милосердный и правосудный. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе!
Знаю, милосердный, согрешил я, осквернив сосуд моей плоти, но ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Истуканом я сделал сам себя, исказив душу свою страстями, милосердный, но ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Не послушал я некогда голоса твоего, нарушил...